я сип на микрофоне с 15 лет. Когда заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Не могу ебать в барах, я сегодня на домах. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старше. 6-8 это улица опасная, это улица опасная, как никакая другая. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Я не приеду домой, хоть и обещался. Кент отправился в рай из-за паленого файзера. Я сделаю инвайт, битмейкер, можешь не класть. Дарит за джойнты, но он дует в аппарате. Я ночевал в подвале студии, как на 5-метровой хате. Да, кстати, я теперь хаваю, но не забываю голос. Каждый братишка со мной, он ровный по типу пола. Не забьешь своим релизом, короче, там нету голов. Как нихуевое время мы жили типа Ангола. Да, я сильно вырос, правда, надоел Макдональдс. Сделал этих денег и потратил на уколы. Пусть дядя из лейбла знает, что я оставил все здоровье там. Дропаю дерьмо и знаю, улицы запомни. Отрываюсь в 6 утра, не помню, когда был спокойно. Игры рэперов и долбоебов мне похуй. Мне вообще похуй. Моя мама меня саппортит. Да я сип на микрофоне с 15 лет. Когда заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Я не могу ебланить в барах, я сегодня на домах. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старшим. 6-8 это улица опасная. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Я не приеду домой, хоть и обещался. Да я сип на микрофоне с 15 лет. Когда заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Я не могу ебланить в барах, я сегодня на домах. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старшим. 6-8 это улица опасная. 6-8 это улица опасная. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Очень много свега 2-0-2-3. Даже если тебе страшно, эй.